真的。 Друзі, ми добре, продовжуємо добре. синхронно ось так разом з моєю співведучою, А у нас для синхрону, для, скажімо так, паралельно від нас сидять іще дві точки. Дві прекрасні жінки. Я радий їх представити. Це Валентина Ткаченко, голова правління богатійного фонду доброта та довіра. А вже добре. Наша постійна гостя. Від, так, гарно знайомо вже нашим телеведучим, та Юлія Захарова, директора Будинку культури молодіжний. Вітаємо вас. вас, дякуємо за те, що завітали до нас. Такі позитивні, усміхнені, це вже вже раді. раду, потому что погода сегодня нас сдевала. А у нас значит два Тем... солнышка зашло. Да. У нас таких одне хороше дике сонце. Посміхайтесь, дякую вам за це. А давайте скажімо так, перейдемо вже безпосередньо до розмови. А з Валентиною ми весь час анонсуємо якісь події. Їх досить багато. Вони постійно, скажімо, такий іде конвеєр різновидних подій. Зараз ви в тандемі працюєте, як я розумію, над якими проектами, що це за проекти, і чому, скажімо, так виник цей цей тандем. Ну, если честно сказать, все началось наверное, с, с прошлого года. Я когда первый раз обратилась на концерт 8 марта, чтобы провести концерт, хотелось большой сцены, хотелось чего-нибудь такого, как то большого. Но так как зала у нас, как говорится, вроде раз-два я общался, и не все как бы были возможности я либо провести. Вот, как говорится, последний человек мне ну, пришла ведь в И, как всегда, как говорится, не ожидала, но нашла моментально буквально, как говорится, да, конечно, одобрение, если хотите, давайте там, посмотрим дату, время, и и, как бы говорится меня поддержали я была очень рада. в этом году ведь, uh -huh. да мы с вами проводили uh -huh. концерт мы продолжаем как говорится как говорится в гостях у сотрудничество уже теперь да. то есть я нашла поддержку мне очень понравилось что действительно люди начали со мной работать и действительно хотела бы поблагодарить потому что ну, честно сказать, в наше время сами видите даже не все отзываются и, и им, да уже его. Да. это тоже очень важно, что кто-то тебя не воспримет как бы финансовым, не видит тебя как бы финансового человека а видит человека который что-то хочет творить хорошее и то тоже подключается к этому. Вот этим людям, конечно, я очень благодарна. Переключаем из этих людей. В зале какие инициативы, что сподвигло в зале співпрацювати и вот с благодейным фондом? Ну, вы знаете, у меня вообще есть такая стойкая уверенность. Я считаю, что это совершенно не стоит благодарности, потому что это, в первую очередь, это моя работа как директора ДК, потому что дворцы культуры, они создаются не для того, чтобы на коммерческой основе там устраивать какие-то концерты. Это уже, мне кажется, такой побочный продукт времени. Но самое главное- это развитие детей. это создание коллективов. Я в общем-то могу похвастаться больше, больше всех коллективов, чем в любом другом дворце. И конечно, это проведение мероприятий для того, чтобы люди, дети, любые слои населения могли прийти, посмотреть, их надо задействовать. В этом и состоит, собственно говоря, работа дворцов культуры. Вот, потому что у всех все равно работает какой-то стереотип, мне так кажется, таких вот коммунистических кошмаров, там, где вот вот нам во дворец, когда заходят люди, они искренне считают, что я секретарь. И меня это радует, потому что я не похожа вот на советского директора. И это очень хорошо, это очень здорово. Вот. и э, как бы все понимают, что вот ты пришел во дворец, тебе начнут рассказывать, что это вот не так, это неправильно, все плохо, и вообще у нас нет времени, вообще мы такие заняты, и вообще если у вас есть деньги приходите, а если у вас нет денег уходите. У нас времени нет, да? да то У нас ничего нет. Но как бы у нас в ДК такого нет. Я поэтому обращаюсь ко всем, ребята, пожалуйста, молодежь, приходите. У нас есть огромная площадь, которую надо было бы давно уже привести в порядок. И я вот зову молодежной организации. Ребята, приходите. Вот. У нас есть парк, у нас очень много возможностей, но ну, как у Дворца культуры. Мы можем помочь, мы можем там написать какой-то сценарий, мы можем помочь организовать, провести, мы можем еще что-то сделать. Но приходите со своими идеями. То есть мероприятия должны делаться для людей. Я вам честно говорю, если я понимаю, что вот как бы под маской благотворительного фонда скрывается коммерческая организация или какие-то фестивали, в будущем я как-то нерадостно к этому отношусь и говорю, ребят, ну вы делайте на коммерческой основе, пожалуйста. Тут как раз вот тот вопрос, который я посмотрела мероприятие я увидела этих детей. Я зрозуміла, що коммерция тут бы і не пахне, поэтому собственно гарячи готова. Mm -hmm. Ну, дійсно, цей великий плюс дякую вам, Валентині за те, що на добровільних основах сьогодні так здавалося б, нереально в нашому суспільстві, так що не без комерції, без нічого це все існує. Але це реально. Ламаємо реально. А якщо ви ламаєте стереотип того, що директор не це не обов'язково тис, то той вигляд, не який збавітой, да. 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 <рес> так. Так ну, еногічна пані Валентина, ламає стереотипи про те, що благодійність дійсно існує. Справжнє було діє дійсно так, можна знайти людей, які хочуть допомогти. <різований> як, е радянський директор е Будинку культури ми повернулися. <різований> Схарати, що неспроста ми дивилися кліп про маму, тому що ми будемо говорити зараз про. Масштабную такую акцию День матері. про День Матери, который будет организовывать ваш фонд. Скажем так, в співробитництве. Да, ну, с первой бизнеса. Скажем так, что мы уже анонсировали, да, что угу. мы вот, это наш концерт, который мы будем проводить, но обратно же я пересматриваю варианты и рассматриваю, помимо своего коллектива, дополнительных коллективов, которые бы хотели тоже принять участие, но обратно же не танцую на большой сцене, показать, насколько они действительно профессиональны. Я уважаю это. Но я считаю, что иногда нужно спускаться на грешную землю и танцевать на обыкновенной асфальте для простых людей. Угу. И я это считаю, что действительно это будет заслуживать уважения тоже. То же самое, как или профессионально на сцене поэтому обратно же придя человек на 26 число говорю, давайте я говорю соединим наши коллективы пускай не так много как бы говорится с вашей стороны но мы их дополним как бы разбавим нашими и вашими и, как бы это будет все общее и у нас получится действительно хороший концерт в этом плане и да 10 числа мы уже анонсировали еще раз мы как бы повторим для зрителей кто не слышал не видел не знаю пропустил люди приходите я вас очень прошу 10 мая с 12 часов до 4 часов у нас будет на Кашановской вере рандиозный концерт, посвященный Дню Матери. Мы приглашаем всех мам города Николаева с детками. Также приглашаем переселенцев, потому что я считаю, что это тоже наша часть. Потому что мы как бы едины, мы украины, мы все украинцы. Мы одна большая семья, где в принципе у нас нет разделения сули чужой. Мама, они везде мамы. И поэтому в этот день мы их можем поздравить, но обратно же поздравить кем? нашими детками. Потому что это самое дорогое, что для мамы есть. Да, и, да, и если для, нее, для мамы споется, станцуется, поздравится, поверьте мне, это кажется, мне самый большой и благодарный будет подарок для мамы. Тем более у нас еще будет ярмарка мам рукодельниц. У нас будет 4 стола бесплатных мастер-классов для мам с детьми. Они будут делать все возможные проекты, но обратно же, не просто, а обоюдно. То есть надо сделать так, чтобы они были задействованы вдвоем что-то сделать мама с ребенком, и это они унесут что-то с собой, но это будет их совместная работа. Mm -hmm. То есть, как обычно... Зараз настолько вы людей захоплюю все пространство весь час, что mm -hmm. мама иногда не может приделить столько уваги своей дитине. Я считаю, что то, что вы делаете, что мама будет разом с детиной что-то делать, и в них будет вся часточка сумісної работы, это действительно очень Это добрый. не просто привести, поставить, посмотреть, это надо еще поучаствовать, это надо еще обоюдно на что-то сделать. Но, как всегда, наш фонд, он не только просто привлекает людей, он пытается их привлечь, чтобы они что-то делали. Не просто пришел, положил денежку, нет, ни в коем случае. Мне даже это не, не сильно надо. Можно, честно сказать, вот без копейки сделать, собрать определенное количество людей угу. и что-то с ними сообщать, сделать для того, чтобы они принимали участие. А они уже, знаете, как и другие, завлекут другие. Угу. И можно это все, насколько масштабно делать и разнопланово, только вот, как говорится, искать тех, кто нас будет поддерживать, кто готов с нами работать. А Я завжди к нашему тандеме. Романтику Инны разбавляю своей такой точностью и конкретностью. Уже вызначилась и как мастер-классы, что это будет кто будет их показывать. Да, э, мастер-классы вы значит но мы их сегодня не будем анонсировать, потому что будет они настолько интересно, хочу когда браты, люди придут. Хорошо, смотрите, у нас будет э, мастер-класс обратно же проводить мама с ребенком, ага. чтобы для того, чтобы это было интересно и показательно, у нас есть заготовки открыточек разного плана, и детки должны будут бисером, бантиками, кружевами правильно распределить на этой открыточке все возможные, как бы говорится, декупаж, и внизу угу. свои, кто может написать, написать мама, я тебя люблю, кто нет, мы им поможем, все-таки по буквам, и эту открыточку он подарит своей маме, но он ее разокрасит и разбавит свои, разными принадлежностями декора так, как он это видит. Поверьте, это ну, не знаю, мне кажется, будет очень-очень как бы незабываемо для ребенка и очень необычно. Я хочу бы одной из Мити в этом. Да, потому что я для Майгала концерты, что планируете, какую программу? Ну, в подвязке, да, у нас идет гала-концерт. Это для нас это, наверное, как отчетный, масштабный или что-то. В этот раз он обратно же будет более как бы, величественным в этом плане. Почему? Потому что покажем новые номера. Мы готовим их. Мы уже дошились, открывая секрет. Да, нам тяжело, у нас нет финансирования. Но я сказала, я своих детей не оставлю. Я буду максимально искать все возможности и вкладывать все свои возможные средства для того, чтобы они выступали. Мы делаем новые номера. Мы дошиваем костюмы. Мы готовим совместную программу вот с Юлией Викторовной. Очень благодарна, что она даст нам свои коллективы и вокальные, и хореографического плана, что как бы разбавит не просто на среднем психическом, но еще на профессиональном это все уровне. Потому что, действительно, там и костюмы, и, скажем, все-таки хореография стоит немножечко выше. Ну, мы берем душой, там берут профессионализмом, и верьте, типа, это будет действительно очень как бы красиво, я считаю. Обратно же, все знают, что да, у нас школьная история идет. 150 mm -hmm. человек школьников у нас сейчас работает. you <laughs> Это масштаб, конечно, нашего главного тренера, который лично, он сам во все школы ездит, он никому не доверил, ни одному из своих хореографов, он ездит сам, он ставит для каждого класса, и все знают, что у нас изюминка вышла, 56-я школа, где будут выпускники, это не 11 класса, а 4 класса, uh -huh. да, и вот и для него я когда говорю, ну там, как там, что там, он говорит все на сцене, не трогайте меня, я как бы <laughs> я в своем там, как говорится в творческом направлении, но я знаю что он обратно же это уже это разбавляет насколько масштабно, что это будет и украинском стиле, и в бал, и бал, это и, и будет и, и вальсовская, то есть и попыри будет переделка станга. Ну, короче, он это делает очень разнопланово, и я ему доверяю, он действительно в этом профессионал. То есть, Вся наша команда процесс с души Да, ну, у нашей 4 человека, если спрашивают, почему где такие масштабные концерты, сколько у вас человек? Я говорю, у нас на фонде 4 человека. И никто не верит, что это действительно можно так все делать. Если у нас получится, если, дай бог, все, как говорится, завершится, еще у нас будет небольшой изюминка в том, что на нашем галоконцерте будет показ детской моды. Это возрастная категория 4-7. И обратно же моделями выступят не дети с профессионального агентства, а наши простые детки фонда. Или тех, кого мы можем пригласить задействовать в этом плане, это будут малообеспеченные многодетные детки, которые никогда в жизни не видели, не одевали, им сделают прически, им денутшиканы платье, и они продефилируют. Поверьте, им это на и их праздниках да, праздник, да, действительно заполнится. А как в плане одежды? Есть уже партнеры, которые готовы надать? Ну, скажем, идеи есть, люди есть, будем работать. Ага. Я думаю, что у меня все получится. Ну, я просто, что, доведется самим шить, или все-таки? Нет, таки? нет, это будет э, ателье, которое шьет профессионально. Угу. И мы сейчас ведем переговоры, чтобы это все правильно сделать. Ну, я верю в свои силы, и я считаю, все, что как бы делает с, с моей под натяжкой, потому что это все делается действительно для кого-то не в финансовом сфере, а вот как-то что-то улучшить в этой жизни. Я думаю, что я найду тех людей, которые будут меня поддерживать. Ну, Владимир, Валентина нас кожи, так мы захопила мы своими рассказами про фонд, про гала-концерт, про акции. Может, вы выявили? Я такой же что может презентовать нам ваш будинок культуры на ближайший час? У нас весь месяц мая он очень-очень напряженный. У нас каждую неделю, даже два раза в неделю, идут отчетные концерты, потому что коллективов очень много, угу. и все показывают, как бы то, что они сделали за год, поэтому телефон 19. звоните, пожалуйста, узнавайте, вход свободный, приходите, смотрите. Ну и, а, конечно, самое главное сейчас впереди масштабное мероприятие, это празднование 9 мая. У нас будет идти на двух площадках, перед кинотеатром «Юность», концерт-холлом «Юность», простите, угу. и перед нашим Дворцом культуры и молодежи будут большие мероприятия. Все мероприятия рассчитаны. То есть мы начнем в 10 утра и закончим в 8 вечера. Поэтому, конечно, все жители Ленинского района знают, они все, конечно, будут. Мы приглашаем всех, всех, всех. Приезжайте, пожалуйста, будет национальная кухня. То есть там тоже это с таким предложением вышел господин Каймаразов, поэтому там будет много всего намешано. Не хочу тоже рассказывать. Единственное скажу, будет наш любимый Южный патруль, который я очень обожаю. Они работают у, -у, -у. у нас на на таких масштабных мероприятиях. И, кстати, тоже совершенно бесплатно. Вот ну, Мені кажется, це великі професіонали, тому ми всіх ждемо 9 мая. Дякуємо вам, що ви до нас завітали. Нам ми було ще дуже також принят... вас чекаємо і ще в наші ефіри, тому що дійсно насичне життя у працівників культури. Дякуємо вам за те, що завітали, поділилися своєю радістю, дійсно, нашу залили студію, нашу просто сонячним сяйвом. Дякуємо вам за цей а...